Еле слышно шуршат страницы, вновь обманчиво. Это тишь темных окон в ночи глазницы и фрагменты чуть мокрых крыш. Еще спят эти странные птицы, что в одну только рань поют. И давно перешло границы, то, с чем, в общем-то, не живут. Пол четвертого. Мне не спится. Шкалят разности, амплитуд. Звездам падая, не разбиться, до земли долетев, умрут. Никогда не бывает больно, если нет, то чему болеть. Ну а если мечтать довольно, тогда проще вновь умереть.